Сначала рано вставал, да, а потом был период юности, когда рано лягал. Знаете, как оно вот так вот все волнами в жизни идет, да, а потом наоборот, и опять, и так далее, да. Я вот цей помню, период с 7 там, лет до 10, да. Реально, рано вставал автоматически. Мне кажется, организм запрограммированный автоматически вставать где-то в часов между 5 и 6 мне кажется, вот так в зависимости от сезонности. Если целита, я помню, да. Вот, то пол шестого максимум ты уже хлоп на ногах, все, ты сидишь там под домом, сидишь, солнце встает, ты там балдеешь, сидишь там, выгреваешься. Класс, мне так нравилось. Потом, наверное, когда организм сильно начинает, знаете, как развиваться быстрее, да, в плане, наверное, чуть-чуть все-таки хочется поспать, оно так, по природе. А потом... У... Знаете, как у меня был такой период, это та юности, там, лет до 20, грубо говоря, когда я ввел не очень правильный образ жизни, поэтому, естественно, ты не можешь рано вставать, тебя все время ломает, плюс ты лягаешь только в 4 часа утра, там, или в 5, потому что ты на гульках все время, да. Если мы говорим про взрослый организм уже, то если мы ведем, то есть, так сказать, здоровый образ жизни, плюс-минус, я имею в виду, то есть, не в организме вообще алкоголя, сигарет, не там, то там, в общем неправильной жизни, так сказать, да, потому что есть много разных деталей, которые влияют на нашу энергию, то человеку хватает спать 5-6 часов вот взрослому, не больше. То есть я вот, например, если все норм, там, да, пол шестого, то есть 5.30, 5.20 организм автоматически просыпается, и ты не можешь дальше спать уже, не можешь. И, и лягаешь где-то в 12, в пол 12, засыпаешь именно. И все, вот этого периода достаточно, чтобы потом нормально функционировать абсолютно. Но это не сразу оно приходит, постепенно, постепенно, да, и сначала, знаете, как ты когда рано просыпаешься, ты думаешь, а что делать, иногда так и бывает, ну, оно потом постепенно приходит, заполнение вот этого пространства, а это как сначала, знаете, я долго курить не мог бросить, там, лет, наверное, 15, и в общем, курю, наверное, чуть меньше, может, 14, где-то так, да. И когда ты бросаешь курить, первое тебе что, э, мысли мысль, приходит, да, а что делать? Ну вот если не курить, то что делать? Так самое и тут. Если ты ведешь правильный образ жизни, ты спишь, например, просыпаешься в пол шестого, а что делать? Ну, оно потом постепенно, вот это заполнение, вот этого пространства проходит. Так же самое и с алкоголем, знаете. И много разных моментов в какие влияют на наш сон, во сколько мы будем вставать, во сколько лягать, да и в общем на жизнь, потому что за все отвечает просто количество энергии. Если человек спит 8 часов, и ему не хватает выспаться, у него просто энергия в минус ушла. То есть он не заполняет на плюс, а, наверное, выходит там только с минуса, и чуть-чуть ему хватает все время. То есть весь вопрос на самом деле вот в количестве вот этого вот заряда, в организм на день и все количество энергии я думаю что она очень за много деталей на самом деле отвечается. Я